Пізнання поцупленого запорізький колекціонер старовинної зброї, колишній працівник столичного обозу Леонід Петрашин у сюжеті про апартаменти колишнього генпрокурора Пшонки побачив чотири колекційні екземпляри зброї, які ще чотири роки тому були в його колекції. 2010-го раритетну зброю, шаблі, мочі та пістолети вартістю щонайменше 6 мільйонів доларів. у Нього зненацького конфісу конфіскували правоохоронці, звинувативши при цьому в незаконному зберіганні. Відтоді свої колекції він. Не да, это коллекция Пшонки. Но тут я вижу только две вещи: так мои, вот этот масонский меч, вот эта сабля, так, вот и кортик украинской украинского флота современный. Это советский кортик вот с перевязью, вот он, вот он лежит вот на этой коробке. 11 предметов из моей коллекции заказал своему другу Могилеву, Дима Табачника. Для этого приехал уполномоченный от Могилева сюда и организовал операцию по изъятию у меня всего. Потому что кое-что понравилось ему Могилеву. Хотя он утверждал, что он вообще не при делах. Он от меня получал, тогда я еще как бы служил, в на службе, я писал несколько рапортов на его имя. Мне никто ничего не ответил. А потом меня выгнали на пенсию.